Всем привет! У нас сегодня новый день стройки. Сегодня мы будем красить стены. А что из этого получится, скоро увидите. Красить буду вот такой краской. Для стен в спальной комнате. Не знаю, почему я ее взяла. Ну ладно. Вроде нормально, вроде должно хватить. Вот эти стены отштукатуренные. Все будут краситься. Мешать краску мы будем вот такими вот палочками. Для роллов. Вкусненько пахнет. Ой, она густая очень. Офигеть. Что ее подрасбавить надо? Неохота мне включать, короче, мешатель. Ну, дрель с насадкой. Будем руками мешать. Кстати, надо было, наверное, вначале инструкцию почитать, как это делать. Про который знают все. Чтобы подол всегда остался чистенький. Мы один пакет меняем на другой пакет. Опа. Ну как чистенький? Ну да, должен быть чистенький. Лобысь. Одеваем. Все. Берем валик. И вот так катаем. Вау, вау, вау. Что-то многовато походу. Попробуем, что за краска. Ну, вроде как бы, наверное, придется еще и на 2 раза красить. А нет. Пожирнее взять. О, сразу же фактурку видно, так классно. Где-то придется по нескольку раз елозить в разные стороны, кстати, как вариант. Ой, летит все. Краска, кстати, реально не пахнет даже. Краска. Шикардос.
Ну, получается, вот как-то так. Наверное, придется на 2 слоя делать, потому что вот где-то просвечивает, где-то нет. Ну, посмотрим, как высохнет. Ну, дальше я уже снимать не буду. Все знают, как красить стены. Единственное, что вам хочу сказать. Одевайте перчатки, потому что все руки у меня в краске. Спустя час все покрашено на 1 слой. И, наверное, я думаю, этого хватит. Краска вообще шикарная. Укрывистость у нее очень хорошая. Ну, посмотрим, как высохнет, конечно. Может, придется и на 2-й раз. Но мне, если что, придется тогда докупать. Потолок теперь на фоне белых стен выглядит желтым. Ну ладно, ничего страшного. Вот как-то так все получилось. Все прокрашено. Здесь скотч клеила, чтобы не зафакать, что покрашено. Так, ну теперь приступаем к нашим кирпичикам. Надо мне их доделать. У меня, правда, всего лишь вот столько их. Думаю, еще заготовлено сушится. Ну, сколько есть, сегодня наклеим.
вот следующий ряд один готов. Больше я снимать не буду, как я туда-сюда прыгаю. Потом уже сниму, когда... Вот этот отдельный, который белый, то я его покрасила, посмотреть. Придется, короче, их еще и красить потом. Прошло несколько дней. Стены у нас высохли. Все хорошо. Сейчас мы их будем лакировать. Ну, покрывать лаком. Лак у меня вот такой я взяла. Не знаю, что получится. Ну все, приступаем. Покрытию лаком стен. Так, лак вот я размешала. Вот такой у меня валик для лака. Ровной поверхности почему-то. Но у меня не ровная. И вот пакетик новый одел. Все, можно приступать. Спустя полчаса я покрыла все лаком. Вот это все. Сейчас буду ждать, пока он высохнет. Текс. А пока что я займусь вот этой вот нишей. Нужно мне ее заштукатурить, чтобы она белая была. И потом уже делать полки в ней. Короче, она длинная. Сюда у меня будет, наверное, мама ставить вот сюда вот ведро, швабру. Чуть повыше вот здесь вот пойдет вот. Здесь вот пойдет полочка. И, наверное, еще повыше полочка. Ну, посмотрим.
Снимать эту нишу вообще неудобно. Сейчас я доштукатурю ее и потом засниму, что у меня получилось. Вот так. Меня больше всего напрягает вот та щель черная. Ладно, я берусь за работу. Результат покажу чуть позже. Ну, в общем, вот. Получилось как-то так. На один слой пока. Дело в том, что я, неправильную шпаклевку выбрала. Это финишная. Ее надо мелким слоем, ну, тоненьким слоем наносить. А я что-то как-то не глядя взяла. Ну ладно, буду ждать, пока высохнет. Потом грунтую, потом крашу. Все, здесь будет наверху шторка. Тут будет задвигаться. Вот эти все неровности, которые здесь вот есть. Это я все прошкурю аккуратненько. Ну, в общем, вот так. Что-то я так подумала и решила вот эти вот стены, которые у меня бетоноконтактом сделаны, красным, и вот эту вот зеленую гипсокартон я уже шпаклевала. Вот эту по низу я, наверное, сейчас пройдусь не штукатуркой, а шпаклевкой этой финишной. Посмотрим, что получится. Итак, новый день. Значит, вчера закончилось тем, что я перекрасила двери на один слой. Вот эту вешалку. Вот эти все косяки, откосы, как они правильно называются. Ну, в один слой, поэтому. Какой-то цвет наколеровала, такой серенький, приятненький. Так, здесь у меня все высохло. Можно сегодня красить. То есть сегодня я буду красить на второй слой двери. Вот эти косяки все. И вот эту нишу.
В общем, вот я покрасила на второй раз. Наверное, придется еще и на третий раз красить. Краска ужасно воняет, это PF15. Вообще, вот это идеально просто легло. Здесь вот тоже небольшие косячки. Есть вот там. Там вон. Ну, в общем, буду красить на третий раз. Краски вот у меня чуть-чуть осталось. Я ее колеровала. Вот такая она у меня была. И я добавляла вот такой черный колер. И вот такой коричневый колер. Карамель, точнее сказать. Ну все, сейчас приступаем к нише. Это пусть пока сохнет.
Ну вот, я начала красить. У меня кружится голова от ТТП в краске, короче, ужас как. Я, наверное, на сегодня все. В следующей части будет конец ремонта. Так что ждите. Ну, если ждете. Так, вот это тоже покрашенная ниша. Ну, все дальнейшее буду показывать. Всем пока-пока.